Раннее весеннее утро в округе Майами, неподалеку от небольшого городка Фонтана в штате Канзас, выдалось выдающимся по своей тишине и звенящей свежести. Просторные холмы, заросшие сухой травой, выцветшие за зиму до золотистого оттенка и редким кустарником, постепенно просыпались под лучами холодного, но уже по-весеннему яркого солнца. В этих местах дикая природа живет бок о бок с человеком. Границы многочисленных фермерских угодий и пастбищ обозначены километрами старых металлических заборов и сетки рабицы, растянутой между массивными деревянными и металлическими столбами. Для местных жителей этот ландшафт привычен и будничен, но для диких обитателей прерий забор часто становится невидимой и смертельно опасной полосой препятствий. Мужчина в плотной рабочей куртке, надежно защищающей от пронизывающего утреннего ветра, и потертой кепке, привычно шел вдоль границы своего участка. Направление его маршрута определялось необходимостью проверить состояние ограждений после ночных заморозков и порывов ветра. День обещался быть спокойным и безмятежным, пока его внимание не привлек странный, выделяющийся из общего пейзажа силуэт неподалеку от опушки леса. С расстояния в несколько десятков метров казалось, будто на проволочной сетке зацепился старый мешок, обрывок мешковины или сухая ветка, вырванная ветром из ближайшего дуба. Однако, подойдя ближе, человек замерз от неожиданности и нарастающего сострадания. В стальных ячейках забора неподвижно и беспомощно висел взрослый койот. Койот — животное невероятно осторожное, обладающее чутким слухом, молниеносной реакцией и выносливостью. Эти хищники прекрасно знают свою территорию и обычно легко огибают или перепрыгивают любые искусственные препятствия. Но даже самые ловкие и бывалые звери иногда совершают роковые ошибки. Вероятно, глубокой ночью или на самом рассвете зверь пытался перепрыгнуть забор, преследуя мелкую добычу, полевку или зайца, либо спасаясь от опасности. Однако прыжок в темноте оказался неудачным. Задние лапы койота провалились между прочными металлическими жилами сетки, а при попытке вырваться и оттолкнуться, проволока лишь сильнее закрутилась, мертвой хваткой зажав обе задние ноги чуть выше суставов. Животное провело в таком изнурительном и неестественном положении долгие часы. Висеть вниз головой, едва касаясь или вовсе не доставая передними лапами до сухой земли, тяжелейшее испытание даже для сильного хищника. Койот полностью выбился из сил. Его дыхание было частым, тяжелым и рваным. Густая коричнево-серая шерсть на боках вздымалась от крайнего степени утомления и обезвоживания. Каждое движение давалось ему с огромным трудом, а металлическая проволока все глубже въедалась в мягкие ткани, перекрывая кровоток. Когда человек подошел ближе, хищник не стал оскаливаться, рычать или проявлять привычную дикую агрессию. В его застывших глазах не было слепой ярости, только глубокая, бесконечная усталость, смешанная с глубокой настороженностью. Он прекрасно понимал свою полную беспомощность. Для дикого зверя приближение человека в такой момент означает почти неизбежную смерть. Тем не менее, койот оставался поразительно спокойным, словно на каком-то подсознательном уровне чувствовал, что этот высокий двуногий — его единственный и последний шанс вырваться из металлического плена и сохранить жизнь. Мужчина прекрасно отдавал себе отчет во всей опасности и ответственности ситуации. Койот, даже доведенный до крайней степени истощения, остается опасным диким хищником с острыми, как бритва, зубами и мощными челюстями. Если зверь впадет в панику от испуга или почувствует резкую боль при попытке его освободить, он может мгновенно нанести тяжелые травмы. Но оставлять животное висеть в ловушке было абсолютно немыслимо.
Пережимающая лапы проволока с каждой минутой уменьшала шансы на полное восстановление конечностей, что в условиях дикой природы равносильно медленной гибели. Спасатель начал действовать максимально обдуманно, профессионально и без лишней суеты. Он достал из кармана массивные кусачки для проволоки и аккуратно, шаг за шагом, стал сокращать дистанцию. Тихо похлопывая себя по бедру и непрерывно разговаривая с животным спокойным, мягким и ровным голосом, мужчина давал понять койоту, что его намерения абсолютно безопасны. Звук человеческого голоса, лишенный угрозы и металла, подействовал на зверя успокаивающе. Осторожно протянув руку к запутавшимся лапам, мужчина начал оценивать характер и плотность стальных узлов. Зверь едва заметно вздрогнул от первого прикосновения человека к своей шерсти, но быстро замер, вытянув морду вдоль земли и внимательно, почти не мигая, наблюдая за каждым движением пальцев спасателя. С помощью кусачек мужчина нащупал ключевой натянутый виток и с усилием сжал ручки инструмента. Раздался звонкий металлический щелчок, и первая задняя лапа койота выскользнула из капкана. Однако до полной победы и возвращения в родную стихию было еще далеко. Вторая задняя лапа животного все еще оставалась мертво зажатой в сложном прочном переплетении проволоки. Освобожденная часть тела опустилась на траву, но койот не мог полноценно подняться или изменив положение. От долгого пребывания в подвешенном состоянии его мышцы сильно затекли и одеревенели, а глубокие вмятины от металла на коже вызывали острую боль при малейшем попытке сдвинуться с места. Почувствовав ослабление хватки забора, животное снова попыталось вырваться самостоятельно, но лишь сильнее запуталось в сухих стеблях травы и оставшихся провесах сетки. Было отчетливо видно, как тяжело и прерывисто дается койоту каждый вдох. Человеку пришлось сделать шаг назад и выждать некоторое время, чтобы дать зверю перевести дух, успокоить учащенное сердцебиение и не провоцировать лишний стрессовый шок. Сделав небольшую паузу и продолжая говорить ласковые и ободряющие слова, спасатель снова подошел вплотную к забору. На этот раз ситуация усложнилась. Койот лежал слишком близко к земле, перекрывая собой доступ к оставшимся спутанным проволокам. Мужчине пришлось опуститься на колени прямо в сухую траву, оказавшись лицом к лицу с диким хищником на расстоянии всего нескольких сантиметров. Любое неосторожное движение руками, любой резкий звук или случайное причинение сильной боли могли мгновенно спровоцировать естественную защитную реакцию зверя. Но в эти минуты между человеком и диким обитателем Канзаса возникло удивительное, почти мистическое молчаливое доверие. Мужчина миллиметр за миллиметром аккуратно распутывал, отгибал и подрезал стальные нити, стараясь работать предельно ювелирно. Койот лишь слегка поворачивал голову, следя глазами за движениями рук человека, но не сделал ни единой попытки укусить или оттолкнуть спасателя. Наконец, последняя, самая въевшаяся стальная петля поддалась нажиму инструмента и с тихим треском была перерезана. Сплетенная металлическая ловушка полностью разошлась, освобождая измученную лапу. Койот наконец-то оказался абсолютно свободен. Первые несколько секунд он лежал на земле и не мог до конца осознать, что больше ничто не удерживает его тело и не приковывает к металлическому забору. Он попытался сразу встать, но ослабевшие и затекшие лапы подкосились. Зверь остался сидеть в сухой траве, слегка покачиваясь из стороны в сторону, пока кровообращение в конечностях постепенно восстанавливалось. Мужчина отступил на несколько метров назад, освобождая пространственный коридор и наглядно показывая зверю, что путь к спасительному лесу полностью открыт. Спустя минуту, почувствовав, как в лапы возвращаются силы и гибкость, койот сделал первый осторожный шаг вперед, затем второй, более уверенный. Освобожденные мышцы снова начали работать исправно.
Пройдя несколько метров, зверь неожиданно остановился, развернулся и бросил долгий, внимательный, короткий взгляд на своего спасителя. В этом взгляде уже не было страха или обреченности, лишь глубокое осознание произошедшего чуда. Спустя мгновение хищник набрал скорость и легкой грациозной трусцой побежал в сторону защитной тени высоких деревьев и кустарников. Уже через десяток секунд серо-рыжий силуэт койота полностью растворился среди бескрайних холмов и высоких трав Канзаса, словно его здесь никогда и не было. На опушке остался лишь человек с кусачками в руках, уставший, но глубоко удовлетворенный выполненным долгом, и старый забор со следами аккуратно перерезанной проволоки. Эта трогательная и напряженная история, произошедшая в тихом округе Майами рядом с городком Фонтана, стала ярким и вдохновляющим напоминанием о том, насколько важны человеческое сострадание, хладнокровие и готовность прийти на помощь. Человек не просто спас жизнь дикому животному, попавшему в смертельную технологическую ловушку человеческого мира. Он смог доказать, что искреннее добро, терпение и уважение к живой природе способны преодолеть барьер страха между человеком и диким зверем. Койот благополучно вернулся в свою родную естественную среду обитания. А этот случай навсегда остался примером истинного благородства, бескорыстной помощи и настоящей любви ко всему живому.